Где-то вот здесь, вот в этом месте. Они засыпали. Не, вот сюда, где-то он был в этом районе. А что тогда разбило? А Да вот здесь он был. Вот здесь он. порядка 18.00 произошел очередной обстрел. Ну, наверное, к счастью для жителей поселка, снаряды падали за территорией поселка, потому что поэтому на территории поселка ни одно домостроение, ни один житель, благодаря Господу Богу, не пострадал. Пострадала ГРП высокого давления, питающая весь поселок Сыртана. На данный момент весь поселок обесточен от газа. Это, согласно данным Мариуполь Газа порядка 2600 абонентов. То бишь, домов всего населения поселка у нас 11 тысяч. Да. Сейчас, как вы видите, проводятся, начали проводиться восстановительные работы. По предварительным данным Мариупольгаза на восстановление уйдет порядка 4-5 дней. Для того, чтобы вернуть поселок в обычную жизнь. Пострадало предприятие «Харвест Холдинг», у них пострадало здание, было прямое попадание в крышу, по периметру здания выбиты все окна, пострадал один автомобиль. Также пострадал частный предприниматель, житель нашего поселка Тарасенко. В результате обстрела у него пострадало три грузовых